не хочешь с нами? Нет, мне и тут хорошо. Это нечто, я реально могу подумать. Подумать? Нет, ну нельзя же весь день сидеть в этой штуке. Иди потанцуй с нами. Давайте вы. Что? Веселитесь. Погоди. Давай. Как же он убого танцует. Настоящий кретин. И я вышла за кретина. Не выношу его. Он уже 1000 лет тянет меня вниз. Не помню, чтобы я хоть секунду его любила. Как я могла обманывать саму себя? Мне это надоело. Вставай. Ну? Ты чего? Идем. А вот и неудачник. С первого дня меня раздражает. Вульгарный, глупый, озабоченный, самодовольный. Так бесит, что вдарить хочу. Хватит сидеть в одиночестве. Пойдем. А это его женушка. Господи, какая идиотка. Что я забыла с этими людьми? Я внезапно отдалилась от них. Очень сильно. Возможно, я не тут. Да, точно. Мое тело находится в одной комнате с этими дебилами. Но разум где-то еще. Далеко. Очень. Именно поэтому мне и хорошо. Мой разум не здесь. И это приятно. Все вдруг прояснилось. Не знаю, где я, но я не хочу отсюда уходить.